Всем привет и сегодня я буду праотевать в Viberis Вот такая назва. кстати, моя ученика Тут у меня рабочий стиль, Компьютер Ваза с квитами Чтобы расплачиваться И такая пикалка, чтобы штрих-коды находить И посылки Тут у нас диванчик есть, столик, где можно открыть посылку, Подавайте на брак. И такие две примерочные. Видите, много. А тут у нас склад. это скажу честно. Я там кожного подписала, чтобы не перепутать. Ну, теперь ждем нашего первого клиента. Добрый день! Мне требуется забрать посылку. Да, давайте... Ага, сейчас... Сейчас принесу. Так, вот ваша посылка. Будете открывать? Нет. Вот тогда держите оплату картой, наличкой, картой через телефон. Окей. Все, до свидания, до свидания. Ну, первый клиент, в принципе, был нормальный. Mm -hmm. Если вы смотрели мои предыдущие видео, где я 24 часа працювала в магазине, то там, насколько вы помните, все клиенты были ужас. Ну, только один мне так понравился. Я готова все заработать ради него. Ну, ладно, короче, дальше. Идем наступного клиента. Добрый день. Добрый день, вам. Мне надо забрать посылочку. Так. Штрих-код. Через планшет. Окей. Ага. Сейчас принесу вам. Пусть ваша посылка открывать то Нет. Оплата картой, наличкой. Наличкой. Окей. до побачення Ну, другий клиент тоже был, был, в принципе, нормальным. Добрый день, можно, пожалуйста, забрать посылку? Окей. Добрый QR-код. Ага, сейчас. Тогда... Ага, сейчас принесем вам вашу посылочку. Так, вскрывать будете? Пожалуй, да. Окей, вот ваша посылочка. А, значит, как ее там вскрывать? Я ага, вот. Ну, в принципе, все целое, все нормальное. Окей, я забираю. Ок. Э, значит, оплачивать картой, быть наличкой. Картой. Вот, пик. Все, до побачення, до побачення. Ну, клиент тоже нормальный що еще мій клієнт, який я открыл. Ну, давайте подождем наступного. Добрый день. Мне, пожалуйста, посылочку. Окей, okay, QR-код. Что у нас? А, так, а, ага. Сейчас принесу вашу посылочку. Давай вас целых две вскрывать будете. Ну, это для моей жены и подарочки ну ладно давайте чтобы целые их можно же будет потом упаковать только боже новую меньшую упаковку конечно можно будет вот ваши две упаковочки Окей. Чик -чик. Так. о Господь. вот это поворотик а -а -а. да все целое можно упаковать так сейчас так, ну вот уже посылочки. Ага, дякую. Значит, сейчас вы карты наличка. Карты телефон. Окей. Хоп. Дякую, до побачення. Да. Уважаю таких человеки. Ну, а у нас уже я пень дня про працювала, так что пойду возьму себе чаючку, кофеючку. Чуть-чуть там и прикусить на обедик. В общем, у нас обеденный перерыв. Я взяла себе <coughs> чашку с кофе и такие бутербродик. Ну, пока еще у нас обеденный перерыв. Так что можно спокойно себе поесть. Пойдутся односу. Так, обеденный перерыв у нас кончился. Думаю, скоро буду новый клиент. Здравствуйте. Здравствуй, девочка. Ты сюда зачем пришла? Посылку забрать? Да, меня мама отправила за моей игрушкой. Так, ну, и не может тебе отдать посылку, то что треба або кверку, то або дорослые. Да идти сразу. Ну почему? Дайте мне мою посылку, я не могу. И Вот это поворот, блин. Интересно, что дали буду. Так, с какого это перепуга вы не отдаете моему ребенку его игрушку. Ну извините, но я не могу, потому что требую дорослий QR-код. Бо я так не заможу найти посылку. Ой, -ой, -ой ладно, держите. А, сейчас принесу вам вашу посылку. Ага. давайте побыстрее распаковать? Будете проверять на брак? Нет. Моя дочурка уже хочет поскорее домой, чтобы погулять. Ладно, держите. Карта и наличка. Карта, а чем же? Ладно. Все, до свидания. Я пожалуюсь на вас. Отвратительный пункт выдачи. Офигеть. Вот это поворот, блин. Интересные, какие остальные будут посетители. О, здравствуйте, здравствуйте, здрасте. За посылкой пришли. А как же? Значит, а... так давайте. А ага, сейчас. Так. Ого, да у вас целых три посылки. Да, просто я такая любительница всего скуплять, особенно для моего нового дома. Я переехала, так мне надо новые вещички. Понятно, понятненько. Ладно, сейчас принесу вам ваши вещички. Так, ну что, вскрывать будут? А? Да? Нет. А можно какую-то коробочку, чипакетик бояться все донесу. Ладно, сейчас. Там... Так вот вам пакетик ага, угу, дякую вот картой, наличкой, карты через телефон Окей, пик. все, дякую, до побачення до побачення вот это я понимаю клиент нормальный ну такие самые как и в магазине Хотя, в принципе гарные клиенты на отстойни. Ну ладно Будем ждать Наступного Здравствуйте И снова Здравствуйте Так, если не хотите опять в полицию Так давайте по нормальному Да ладно, я сюда за посылкой пришел Окей Давайте сейчас просканую Так а, Сейчас а, Сейчас принесу вашу посылочку у вас две посылки вскрывать будете? Нет, там ничего интересного, просто на переробку. Все. Угу. Оплата картой, наличкой. Ой, мне даже нет чем рассчитать. Вы издеваетесь? Вы с меня издеваетесь? Мне вы решили навредить опять? Да видите, я уже снова вызвать охрану. Ого, ага. Девчуля, не надо охрану. Сейчас, сейчас найду деньги. Спустя сто лет. Вот, нашел я уже, нашел карточку. Все, до свидания. До свидосики, попосики. Ну, кто не, не, знает его, он у нас такие у магазине был интересненький. Достав. что-то конфету какую-то, что там я уже не Помню, просто я Это хочу забыть, и как наискорее, на чтобы в этот так, где стал. Просто ужас. Короче, где конфету и купчиш, что там. И таки пришел вам, и хотел купить. Я такая Извиняюсь, но вы вскрыли пачку, поэтому надо платить за всю пачку. И, короче, там такие поднялось шум, гам. Ну, все таки я вызвала полицию и его отвели в участок. Ладно. Кто там дальше, интересно, мне очень. Доброго вам денечка, добрый день, добрый день. А, я за посылочкой пришла, у меня там вроде три должно быть, если я не ошибаюсь. Сейчас. Ага, да, у вас три еще. Сейчас принесу вам. Так, вот ваши посылки вскрывать, проверять на наличие. Будете чей на враг. Вскрывать я буду потому, точно, потому что там урочи, а, мне не треба же будет за них, чем из заплатить, я свои дома забыла. Окей, ну и проверить все таки, что все там на месте. Ой, держите. Окей, значит, что у нас тут -то есть? Чуть, -чуть открывайтесь. Я не поняла что-то. Секундочку. Чук -чук -чук -чук. Офигеть. Так, это кажется только две открылись. Одна, вторая. Ну да, и третья. Ну, Третью, самую дорогую я не буду. Так, что у нас тут? -то? О, это то, что надо. А тебе можно, будь ласка, запаковать? Конечно, сейчас пойду запакую. Ребята, я в шоке. Вот это богаче называется. Ну, Анна. Вот ваше. Ага, спасибо. на -то. -а -а. эту тоже запаковать. Окей, сейчас запакуем. Так вот, держите. Вот ваши три посылочки. Можно, пожалуйста, пакетики, чай коробочку? Так, сейчас. Да. О, спасибо. Так, значит, у вас карта наличка. О, ой, извинюсь, я забыла наличка. Так, вот. А, мадам, я извиняюсь, но это перебор. Это вам чай и До побачення. До побачення. Так, стоп. Что это со мной? Тоже непоганий клієнтик. Ну, принаймні, у нас на всі такі погані були за сьогодні только два. А остальные нормальні. Це наші сьогодні 8 було клієнтів, 6 нормальних. Навіть я сказала ідеальних. Ну, вже мені пон... не дуже уж не понравився. Він мені, скоріше, цей день сьогоднішній понравився. Ну. А на этом напоминаю все пока пока все пока пока